Здесь собраны э, несколько экипажей. Это как и Каноя четверка, так и Байдарка двойка. Провели небольшой двухнедельный сбор в городе Южном. Вот условия благоприятствуют. Э, питание, проживание на базе общежития детского припортового завода. У нас все налажено и мы проводим централизованную подготовку. Э, по здоровью тоже все нормально, ребята подошли в неплохой форме чемпионата Европы. Но, как э, вы знаете, после чемпионата Европы у нас будет э, через две недели чемпионат мира по молодежи. Так что все акценты мы будем выставлять на эти соревнования. Ну, о каной нам расскажет тренер сборной Герыны Паганой Дэм Несколько слов о подготовке байдарки. Да? Ну, какие акценты да, были именно в подготовке байдарочников? Да? На чем мы можем рассчитывать? На чемпионате Европы по молодежи мы должны просмотреть экипажи в двойках экипаж четверки 500 метров наши ребята с южного это Галкин Юрий будет выступать вместе с Ромятником Александром в двойке на 1500 метров. Также будут выступать четверки на это нововведение олимпийское, то есть четверка 500 метров будет вводиться уже на следующий олимпийский цикл. И наша задача на этом чемпионате Европы просмотреть экипажи на будущее, на четырехлетие, просмотреть спортсменов, как они ведут себя на соревнованиях высокого уровня и с этого комплектовать и формировать сборную на дальнейшее четырехлетие. На что мы можем рассчитывать на этом чемпионате? Собственно ребята, э, скажем так, ну, в основном, ну, в целом, можно сказать, дебютанты. Да, у Галкина есть опыт выступления на юниорском чемпионате мира прошлого года. Сурмят... В целом, если да, Сармятников практически С... вот, на чемпионате Европы дебютировал. Да, да. да. Ну, И... э, цели я им ставлю попадание в финал, вот. Э, когда попадает в финал, то просыпается вкус к победе. Вот, и на, В первую очередь ставлю попадание в финал, во вторую очередь там уже они будут при попадании в финал, будем дальше разговаривать с ним на чемпионате Европы и настраивать их на э, борьбу за медальные эти комплекты. Что касается сборной Украины, попали ребята достаточно... Не то, что, ну, никто, может, их не рассматривал, да? Светлана из Мариуполя. И в одиночке, и в двойке э, ребята тоже как бы... Ну, перспективные, но тоже как бы опыта, наверное, не хватает. Ну Именно. да, поэтому и мы... Э, тренерским составом решили вывозить молодежь, вывозить новые, ну, новые имена спортсменов, которые появляются, чтобы просматривать, как спортсмены себя реализовывают на международных соревнованиях. Я уже говорил, что мы хотим просмотреть всю молодежь, которая есть, потому что начинает, заканчивается олимпийский цикл и начинается новый. В новом олимпийском цикле поставлена была задача главным тренером Алексеем Мотовым, чтобы сформировать боевой костяк команды на четырехлетие, и с ними же уже идти и бороться за новые лицензии по, на Олимпийских играх, и с ними же бороться на чемпионатах мира и Европы, чтобы сформировать боеспособную команду в байдарке мужской. На этом чемпионате Европы мы не увидим Олега Кухарика, который в этом году очень хорошо стрельнул, и на этапе Кубка мира, и в одиночке, и в двойке. В связи, с чем? в связи с тем, что большие акценты были в этом году поставлены на квалификационные соревнования, которые проходили в Дуйсбурге, мы видели, что Олег Кухарик вместе с напарником Цирканом Виталием были вторые на тысячу метров, им не хватило несколько сотых для того, чтобы взять олимпийскую лицензию. В одиночке он был шестой на тысячу метров. Результаты у них очень выросли, но э, у нас уменьшается, конечно, количество квот, и поэтому довольно таки тяжело тяжело пробиться на Олимпийские игры. Но с, э, поэтому Олег э, провел еще три этапа Кубка мира. Все вместе на одном из них была завоевана бронзовая медаль. Плюс он в одиночке на 500 метров взял из золота и выставил, э, завоевал бронзу на чемпионате э, на Кубке мира в Хорватии не в Хорватии, а в Чехии. И поэтому была проведена очень сильная первая половина сезона. Мы решили дать ему возможность и поставить акценты на чемпионат мира. Поэтому он, пропуская чемпионат Европы, проводит полную подготовку, чтобы выступить достойно на чемпионате мира Потому что приоритетнее, конечно, в этом году по молодежи чемпионат мира, чем чемпионат Европы. В принципе, Олег Кухарик можно рассматривать как лидера украинской байдарки на ближайшие четырех лет. Да, Олег Кухарик я уверен в том, что он лидер нашей байдарки будет на это четырехлетие, и он потянет очень многих спортсменов за собой. И как лидер, я думаю, мы входим в этот олимпийский цикл с очень хорошими позициями, потому что у нас молодежь подрастает довольно-таки боеспособная, довольно-таки конкурентно способная. И я думаю, что на следующий цикл олимпийский мы достойно представим Украину и наш клуб на международных соревнованиях. Ну, единственный вопрос еще дополнительно. Как оцениваете готовность Галкина к предстоящим чемпионатам Европы и мира? Знаете, я не максимально подводил их на соревнования, эти чемпионаты Европы. Почему? Потому что, проходя после чемпионата Европы, буквально мы приезжаем, там две недели проходит и уже будет чемпионат мира. Поэтому стараюсь в боевой форме поддерживать, наработать определенные какие-то моменты, прохождение дистанционные, финишные спорты, стартовые моменты, но не в оптимальной боевой форме. Почему? Потому что нам надо подвести к чемпионату мира. В этом году у них были и чемпионат Украины, и Кубки Днепра, отборы, там, где они себя зарекомендовали. Юрий Галкин в этом году. Э на взрослом чемпионате выиграл две дистанции, на молодежи выиграл две дистанции. Молодежь у нас подрастает. Кирилл Бабалев достойно выступил. Я считаю, что мы сейчас просмотрим на чемпионате Европы всю нашу ну, байдарку, которая будет представлена, и на чемпионате мира может быть какие-то сделаем коррективы по байдарке четверки на тысячу метров и по некоторым экипажам. Нет, да, в этом этом основной это. акцент чемпионат мира, чемпионат Европы, они являются как контрольными, чтобы просмотреть, как люди готовы на данный момент, как люди себя ведут, новые люди, которые, с кем, которые не проходили подготовку со национальной сборной зимнюю, это и Беспалов, и Росомаха, который у нас в одиночке и двойке на 200 метров будет выступать. Надо просмотреть, как они будут себя вести на международных соревнованиях.